Сборник рассказов, сидя у камина. Подпишись, поддержи канал. Ну а мы начинаем. Лифт, который не останавливается на твоем этаже. В старой девятиэтажке лифт всегда скрипел. Девушка по имени Катя возвращалась поздно с работы и нажала кнопку 7. Двери закрылись, лифт поехал вверх и проехал мимо 7-го, 8-й, 9-й и дальше. На табло появились цифры 10, 11, 12. Катя в панике жала стоп и все кнопки подряд. Лифт остановился на 13, хотя в доме всего 9 этажей. Двери открылись в полный мрак. Из темноты пахнуло сырой землей. Она не вышла. Двери закрылись, лифт поехал вниз. Остановился на 1-м. Двери открылись, обычный подъезд. С тех пор Катя ходит пешком. Говорит, что иногда ночью слышит, как лифт едет вверх сам по себе и останавливается на несуществующем 13-м. Фотография, которая меняется. Парень купил на барахолке старый фотоаппарат Polaroid. В нем осталась одна пленка. Он щелкнул себя в зеркале, фото вылезло как положено. На снимке он улыбался. Повесил на стену. Через неделю заметил, на фото он уже не улыбается. Через месяц глаза на снимке закрыты. Однажды ночью проснулся от щелчка затвора. Фотоаппарат лежал на столе, хотя он его не трогал. На новом снимке он сам, спящий в кровати, снято с потолка. Фотоаппарат он выбросил, но старое фото до сих пор висит. Теперь на нем он не один. Автостопщик на трассе. Два друга ехали ночью по пустой трассе. У обочины стояла девушка в белом платье, махала рукой. Подобрали, она села сзади, сказала «до поворота на старое кладбище». По дороге молчала, смотрела в окно. На повороте друзья остановились, приехали. Обернулись, сиденье пустое. На стекле заднего окна пальцем было написано «Спасибо, я опоздала на свои похороны в 1987-м». Кукла в подвале. Когда семья въехала в новый дом, в подвале нашли старую фарфоровую куклу. Дочка обрадовалась, поставила на полку в своей комнате. Через неделю кукла стояла у кровати. Родители подумали, ребенок играет, вернули на полку. На утро кукла снова у кровати, но уже ближе. На 3-ю ночь мама услышала детский голосок из комнаты дочери. «Мама, она хочет, чтобы я с ней спала». Утром куклу сожгли в камине. Дочка плакала. Теперь она будет приходить без тела. Сообщение от самого себя. Парень получил СМС с собственного номера. «Не открывай дверь в 3:14 ночи, кто бы ни стучал». Он посмеялся, но на всякий случай не спал. В 3:14 раздался стук. Громкий, настойчивый. Он не открыл. Утром проверил телефон, сообщение исчезло из переписки. Но в отправленных нашел свое же. «Ты не открыл. Теперь я внутри». Лесная тропинка, которая возвращает. Группа друзей пошла в поход по старой тропе в лесу. Местные предупреждали: не сворачивайте, иначе тропинка вернет вас к началу. Один парень решил срезать путь. Отстал, пошел напрямик. Через час вышел на то же самое начало тропы. Пошел снова вышел туда же. Телефон не ловил, крики друзей не слышал. Он ходил по кругу 3 дня. На 4-й вышел к костру. Друзья сидели, ждали его. Прошло всего 20 минут с тех пор, как он отстал. Бабушкин телефон. После смерти бабушки внучка взяла ее старый кнопочный телефон на память. Через месяц он зазвонил ночью. На экране бабушка. Она взяла трубку. Тихий знакомый голос. «Деточка, я забыла сказать. Не оставляй окно открытым. Он придет». Окно было закрыто. Она проверила, заперто на шпингалет. Утром шпингалет был открыт. На подоконнике следы грязных босых ног. Видео, которое нельзя досмотреть. На форуме выложили ссылку на старое видео. Досмотри до конца и увидишь свое будущее. Парень скачал, включил. Черно-белая съемка пустой комнаты. Камера стоит неподвижно. Через минуту в кадр входит он сам, в той же одежде, что сейчас на нем. Садится напротив камеры и смотрит прямо в объектив.
Он выключил на половине. С тех пор боится камер. Говорит, что иногда в отражении экрана видит, как кто-то садится напротив него. Сосед сверху. В квартире над молодоженами жил тихий старик. Один раз ночью они услышали тяжелые шаги над головой. Старик ходил кругами до утра. На следующий день узнали, что старик умер неделю назад. Квартира пустая. Шаги продолжались каждую ночь. Потом добавился стук в пол, будто кто-то просил открыть. Они переехали. Новые жители жалуются на то же самое, только теперь шаги слышны и снизу. Последний автобус. Девушка опоздала на предпоследний автобус и села на последний, номер 13, который ходил только раз в сутки в полночь. В салоне пусто, только водитель в капюшоне. Она села сзади. Автобус поехал по маршруту, но не останавливался на остановках. Люди махали, он проезжал мимо. В конце маршрута водитель повернулся, лицо пустое, как маска. Сказал: «Ты села не на тот автобус. Этот везет только тех, кто уже не вернется». Утром автобус нашли на конечной. Пустой. Девушку так и не нашли. Камин почти погас. Только угли тлеют. Тишина в доме. Слышишь? Это просто ветер. Или кто-то стучит в окно.